Всем привет! Сегодня хочу поделиться с вами ситуацией по стуку рулевого карданчика. В частности, на моем автомобиле Renault Megane 2013 года. Но это проблема актуальна для многих автомобилей с пробегами 150 плюс. Значит, этот звук отчетливо слышен из-под рулевой области при проезде неровностей, каких-то там лежачих полицейских, допустим, трамвайных переездов, кочек и прочего. Значит, как его можно устранить? Некоторые устраняют его, там подкладывают в шлицы иголки, там, не знаю, там обжимают его, бывает. Значит, я вам сейчас покажу, как я сделал. Значит, вот смотрим, тут рулевой кардан, вот он идет от руля, пошевелю его, вот он шевелится, видите, и заходит туда в рулевую рейку. В этой области я поставил, где переходит с большего диаметра на меньший, там как раз шлицевое соединение, нажал его таким сантехническим хомутом, как раз, ну, то есть оно дребезжит в этой области, создает эффект как бы пустой трубы. На самом деле я не думаю, что оно там сильно прям так сдавило эту трубу. Скорее всего, что убрало эффект барабана по пустой трубе, и тем самым звук в принципе исчез. Посмотрим, буду ли я его менять или не буду. Ну, как бы пока это как бы не критично, не вижу там. То есть некоторые под эту трубу вот здесь вот подсовывают, в шлицы засовывают иголки. Также возможно проверить, вот здесь вот есть соединение в самом низу, там возможно у вас не затянут болт. Как бы вот такие вот моменты. Возможно, поменяю его немножко позже. Скорее всего, что пока так оно будет. Если напрягать дальше не будет, то в принципе работает. Пусть работает, как говорится. Ну, на этом все у меня. Может кому-то пригодится. Сантехнический хомут на 15 в данном случае, то есть на полдюйма, как раз туда идеально ставится, обжимается. Саму трубу, я повторюсь, он не сдавливает прям так сильно, чтобы там именно ее прям нажатие. Ну, скорее всего, что может какие-то там микроны сдавливает незначительно, и это позволяет уже избежать стука, связанного в шлицевом соединении. В общем, вот такие вот дела.